Зросла кількість загиблих внаслідок теракту у Харкові. Кілька годин тому в реанімації помер 15-річний юнак. Медики боролися за його життя понад добу. Утім, марно, у комі юнак був від неділі. Загалом через вибух загинули троє людей. Нині усі зусилля лікарів покладені на порятунок трьох бійців спецбатальйону Харків. 1 міліціонера і 16-річної дівчини. Усі постраждали від вибуху протипіхотної міни осколкового типу і заховали у снігу на узбіччі проспекту Маршала Жукова. А на сегодняшний день их состояние трактуется как средней тяжести. Вчера, учитывая характер их повреждений, мы трактовали как тяжелые пациенты, но это связано с теми ранениями, которые они получили. На сегодняшний день все пациенты уже в палате, и на сегодняшний день их состояние считается средней тяжести, стабильное. Завтра мы, может быть, выставим другие их характеристики. Бедро верхние конечности. У одного молодого человека это застрявший осколок в плечевой кости. И мы его трактуем как открытый перелом. Вчера во время выполнения ургентных операций мы удалили не все фрагменты. Потому что необходимо их будет дообследовать и подготовить пациентов уже к большим плановым операциям.